с вами программа «Люди говорят». Мы обещали вернуться к теме мотодвижения и сейчас выполняем обещанное. Сегодня, 26 сентября, на Старом Чуйском тракте состоятся соревнования. Давайте посмотрим. проводите эти соревнования и как это будет сегодня выглядеть? Ну, такие соревнования мы проводим впервые такого масштаба. Вот, в общем, соревнования будут для привлечения мотоциклистов нашего города к жизни байкеров, жизни мотоциклистов, жизни мототуристов. Что для вас мотоцикл? Мотоцикл это не только жизнь, как говорится, но и работа, и хобби, и все. Все в мотоспорте. Давно занимаешься в этом спорте? Нет. Я, Я только начал. Шести лет занимаюсь с мотокроссом. Ну, мотокросс это вообще это жизнь. Здоровье, уважение, почет, слава. Ну, мотоцикл это лучший друг для меня, а участвую, ну просто как решили все собраться. Для чего вы сюда сегодня приехали? Что вам это дает? Встретиться с друзьями, пообщаться, ну, поучаствовать в соревнованиях. Ну, это увлечение, хобби. Отчасти, стиль жизни. Скажите, пожалуйста, о своем мотоцикле. Ну, это. Мотоцикл М72, 56 -го года выпуска. <св> <св> Их как? Выпускали во время войны, но это более менее последняя модификация, 56 год. Старенький, но удаленький. Надежная техника. Yeah! Табийск был создан меньше месяца назад и уже громко заявляет о своем существовании. 26 сентября на Старом Чуйском тракте совместно с рекламной группой Креатив ТВ были организованы мотосоревнования, в которых принимали участие как любители, так и профессионалы в этом виде спорта. Соревнования проходили в 4 этапа принт лиман, змейка, Мальтийский крест и эндурокросс. Первое место в общем зачете разделили Чернышов Николай и Крутиков Андрей. Второе место по праву занял Савенко Александр. Третье – Шарабарин Виктор. Ребята показали отличные результаты, отточили мастерство, поделились опытом друг с другом и прекрасно провели время на свежем воздухе. Целью проведения мероприятия было привлечение в клуб новых участников и болельщиков. Самый креативный мотоцикл, по нашему мнению, нашего коллектива, Достаивается Антон Беляев. Дайте руку, Спонсорами мотосоревнований выступили сеть магазинов «Россия Спорт», ночной клуб «Голливуд», компания «Малиновый остров», информационный спонсор, рекламная группа «Креатив ТВ». Клуб «Мотобиск» и рекламная группа «Креатив ТВ» благодарит участников и спонсоров за огромный вклад в развитие мотоспорта в нашем городе. Соревнования закончились. Призы нашли своих достойных обладателей. С вами была программа «Люди говорят». Увидимся! Папа, а что значит форвард? Форвард, сынок, это лучший игрок в команде. Значит, я лучший? В нашей команде ты лучший. Форвард, будь в команде!